вот тут заасфальтировали Время на три сразу понесли как тогда работал Даже если оно было не намочено, на нем же нельзя. Не, ну заливать надо, да, и что не заливать, бетонировать. Он там То есть поэтому вот эти все корректировки к проекту, теперь же нужно корректировать проект, каким образом это все заполнять, каким образом это все теперь заливать, потому что предполагалось, okay. что здесь же капитальное перекрытие, понимаете? А что вы проект делать, Сергей Михайлович, объясните, изначально, что значит откорректировать. Изначально было заповечить стоимость. Нет. Изначально предполагалось, что здесь... Строители не могут делать те работы, которые по проекту не предусмотрены. Если там написано, что там капитальное перекрытие сверху заливается пол, то они могут делать так. А если там если их здесь нет капитальных перекрытий, понимаете, тогда их нужно сначала внести в проект запроектировать, что здесь будет, правильно я говорю? Ну, а, я проект. Просто народным языком. Ну правильно, ну мы же не обучены. Да, да, пожалуйста. Пожалуйста. Добрый день, Володь. Сдаете? Конечно, что. А Скажите, пожалуйста. А почему вы меня снимали и не предупредили? Вот в прошлый раз. А что я должен, кого должен В смысле, что должен Это неправильно. Почему? Кто он сказал? Читайте я Конституцию не... Украины 34. С... Нет. То есть я имею право прийти да? на суду дома с него, да? Я... Не-не-не, в, не, соблаз... в общественных местах. А, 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 а а место? Это не общественное место. Значит, я еще раз Как говорю? это не общественное место? Это не частное это коммунальная имущество. Это не частное имущество. Коммунальное собственность я... от всех нас. Общественное место. Да, да. Не, подожди. Ну это Ну это вы же можете в суд подать. Одну секунду. Ну это, допустим, человек не общественный, понимаете? Почему мне с ним По какому праву? Так а вы вообще сами вышли? Я вы, в смысле вышли? Ну, да, я, я, говорю, что вы я вышел. вот, вот, вот так я да, снимал. Вот так а, вы, сами вышли. А, а, откуда я знаю, что, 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 что вы делаете? Я больше вы просто в руках держите эту камеру. А, а знаю, что, что, что вы боюсь, вы просто вы должны были предупредить. Конечно. Не, не, не обязательно. Значит, прочитайте, прочитайте про четвертую студию. Нет, Значит, даже, даже написано. Даже, если муж дома снимает жену, в них он должен сказать, что я снимаю тебя на своей камере. Нет, не, как? Это муж и жена, это уже семейный. Это неправильно дело.

Горно Геннадий Владимирович, заместитель директора коммунального предприятия МОСК, на балансе которого находится данное общежитие. Это общежитие по Уральской 5. А что здесь за... Значит, давайте скажем так. Уральская 5 мы пока не будем точно называть, потому что когда сделаем реконструкцию, Уральская 5 впереди стоящее здание. То есть это быты, когда делали документы, просто получилось, что Уральская 5 возданная. Вообще-то будет Уральская 7. Ну, Бабчина, Поэтому раз опять. Значит, оно 47-го года строительства, значит, э, понятно, людям необходимо было жилье, Ну, и получалось таких. Почему? Потому что, вот, как говорит доктор, скрытие покажет. Так получилось у нас. То есть думали, что будет проще, казалось, таким. Образом. Значит, главная проблема в том, что, значит, э, можно даже показать потолок, допустим, эти вещи. То есть вот эти перекрытия, клеты, дыранки которые за 70 лет в данном общежитии ну, пришли не будут носить. Естественно, они еще дело, раз и Из-за этого, скажем, основная проблема, то есть задержка сроков. Сейчас, допустим, проектанты, значит, мы согласовались с проектантами, значит, именно решение вопросов по потолку. Это основное. То будем демонтировать полностью и будем заниматься. Значит, ну, обратно возникает же вопрос. Есть проект, ну, то есть будет это проектное решение, то есть смертная документация, ну, и, соответственно, надо, надо будет проходить экспертизу. То есть это все так. Поэтому... Тут то еще качаются? То есть... Но, нет, я желаю только завод, что это еще э -э -э, нулепились, того, что было. Поэтому стены качаются из-за того, что и даже с перекрытием, то есть она не сплошная, в перекрытии. Второй момент, тот, который у нас был здесь, допустим, были стены, которые стояли на полу. То есть доски были, и на полу стояли стены. То есть мы когда начали раскрывать, по поток, а такой расстояние, как и в и на этом полу стоят стены. То есть вы первый раз такой объект делаете, да? Подождите сюда. Что значит там вообще? Он же это, это, этот объект. Ваша организация. Нет, мы, еще раз говорю, что вы немножко это понимаете. Мы коммунальное предприятие, мост-заказчик. На балансе у нас находятся эти общежития. Все. В 2014 году после ухода оппортунистов всех этих вещей значит, начали езжать уже ко мне 7 числа пришла на офис, значит, женщина босиком с грудным ребенком ну, на, это, на, руках. Поэтому было принято решение, когда начались эти вопросы, то было принято решение провести реконструкцию. Сначала думали капитальный ремонт, а потом просто почему, что Европейский Союз сказал, давайте, если уже делаем, то делаем нормальное жилье, потому что думали, сколько будет этот конфликт, может, скоротечно, может, нет, но все с этим шутят. Что... Поэтому мы рассчитываем на то, что люди поселились и будут нормальных ну, условиях жить. Сколько комнат здесь будет? ответите? Нет, и сейчас я не скажу. Какое финансирование именно на это здание? Давайте, я имею в виду, что у меня сейчас нет бюджета. Возьмем, я тогда расскажу. Будет. Последнее Хочу. предназначение, вот когда оно еще жилое было, что здесь было, и когда оно перестало... Значит, тяжело. я рассказываю, что здесь... Не выходите да. да. Я рассказываю, что здесь... Значит, Сначала здесь жили люди. Да, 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 Потом, значит, было в Краматорске кулинарное училище. Значит, сделали общежитие для этих ну, студентов или это, учащихся кулинарного училища. На первом этаже, значит, у них были классы. То есть они готовили даже кулинарию, у них проходило здесь. Потом после этого был построен техникум советского торговли. Значит, соответственно, приехали туда. И, значит, это помещение было передано Минздраву для расселения работников здравоохранения. мы ну, в связи с тем, что это было кулинарное училище, они просто договорились о том, что, значит, и эти педагоги, то есть именно медики, и педагоги. Значит, мы его приняли на баланс в 2012 году, законсервировали, поставили на охрану. Потому что, ну, видно, что за состояние все. Э -э люди, которые жили здесь, мы переселили, значит, э -э у нас есть еще шкатину 96, то есть переселили туда, кто захотел, кто не захотел, пускай своей дорогой. И, по сути дела, 3 январе этого года мы начали. А переселились за то, что здание в было, да? Нет, nee, я же говорю, просто что, если сейчас показать, то есть идут работы, допустим, идут работы, здесь мы находимся, то есть Значит, был подсчет у людей этот потолок и Проходим по коридору в этот момент и падает и все. Падает за счет чего? Что Что-то штукатурка отлетает и лопаются эти плиты, которые. Католи.

Помнишь, я проходил, говорят, тут гипсовые перекрытия. Помнишь? И угу. они берут, делают, начинают ремонт. Не, ну я знаю, я же 15 лет в стройке, я эти двухэтажки знаю. Да, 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 да. да Что-то да, надо да, было да, убирать сразу, все. когда приступили к работам и в каком состоянии приняли здание? Что уже успели за это время сделать? Успели разрушить. 4 или 3 января приступили. В каком состоянии было здание и что планируется сделать здесь? На каком этапе работы на данный момент? На данный момент на этапе корректировки проектной документации. Это по зданию. Крыша делается. Что делается здесь? Устраивайте голову. Сколько вам надо времени, с учетом того, что я могу найти на больше, чем вы планировали сначала? Приблизительно. Это после корректировки, после новой экспертизы, да? Сколько у вас... Зарплату платят. То есть, да, то, есть, то есть, что, то что, то что договорились, все, да, довольны? Да, мы с вашим клиентом заценили. Хочется, чтобы Не местные, ну, или вы какие какие-то... закончите крышу, потом заплатить? Нет, вообще, я не доволен. А, понял. Ну, какой у вас опыт работы? Такой интересный. В этой Долго живем, 25 лет. 25 лет ваша организация или вы лично? Ну, я лично. Организация, да. Какие здесь проблемные моменты выявились? Я уже, я уже говорил о по проблемных моментов. Вот это достаточно просто взглянуть на, на перекрытие, и вы увидите проблемные моменты. Вы их уже да? Скажите, что еще, я так смотрю, будет еще крыша ремонтироваться, утепление, фасад будет как-то снаружи. Что будет делать? Какие работы будут делать? Фасад будет делаться. Будет делаться отмостка и останется вся внутренняя работа 10 человек потянут такой объем работы, который здесь есть, или потом будет? Ну это тоже будут делать, ну и так далее Но одновременно сейчас... на объекте 10 человек будет? Ну это будет нет? Минимум, что будет? минимум, что будет Ну да? вот. уже сейчас, спрашивают и пишут, кто Сейчас, да. сейчас на, на данный момент 10 человек, да? Вот. Потому что у нас на стадии корректировки рекомендации Мы не можем предупредить как бы, как бы, кучу народа, когда не знаем еще, что будет делаться а вы полностью все делаете? Все работы, здания, все кроме работы, там да. мебели, да? Да. Остается? да. Все работы, это да, можете перечислить? Крыша, окна, я не знаю, сад, как же стоят. Ну, как вы можете догадаться? В все работы будут делаться. Будут делаться перекрытия, будут делаться полы, отделка, перегородки. Все и все остальное для того, чтобы можно было нормально и спокойно жить в этих помещениях. А на стенах будет покраска или обои? Покраска будет. Скажу по краске. Спасибо. Все, давайте. Ну, ладно, спасибо. Сейчас еще не знаю. Давайте. Давайте. Это получается проектную документацию только утвердят, и вы сразу приступили. Да. Да? Проектная документация. Да? Ой, ну, не, проект. Проект находится в корректировке. Да? То есть скорректируется Вот, когда будет скорректирована документация, да, она уже будет на уровне. Вот. Тогда пройдет экспертизу.

Thank <laughs> Вот так вот видите. Вот так вот такие специалисты. Позовите, блин, посоветую, блин. Елки-палки. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, вот это, вот это мой двор. Я тут гулял с детства. Да. Да. Вот мой двор. Да, мечтал я, чтобы восстановили это здание. тут не намокло. Там тут осталось. Кошка. Да. Вот представьте, я жил в этом дворе. Детский сад ходил ребят, зарплату платят. Да, все довольны. Привет, Игорь! Что там, Андрюх? Андрюха! Андрюх! Андрю? сверху. И брошенные потолки. Ну, чё, стяжечкой сделается а все. Зальется. Все будет классно. Да это... Шо, Андрюха, не поехал с ними? А так я ж